Дякую, Костянтине, ну я відчуваю, у вас такий багаж, що треба вже доєднуватися до загалу. Пишіть ще, приходьте ще. Далі я хочу надати слово Наталі Вересневій. Вона зачитає вірші В'ячеслава Дерев'янко. Цієї людини, на жаль, немає з нами, але поезія так скаже Наталя кілька слів. Прошу. Мы назад и но я сегодня не читать ему своих версий. Я буду читать версии Славы Деревянко, переписанные любовно его супругой, лисичкой, моей подругой. Исповедь святого Франциска. Скажи, отец, что меня гложет, не разобрать, где я, где сон. Что так насилует, тревожит, где мой последний Рубикон? Истерзан, выброшен на сушу, обманут я самим собой, И диким воплем ранен в душу, и дикой отравлен стрелой. И лес вес пламенем объят, огнем безжалостным и адским, И жизнь как ад, и смерть как ад, а остальное все напрасно. Из горла крик же в помощь мне, из горла крик не в помощь мне, мне в тягости родственные лица, Или к Господней на стене Никак помочь не умудриться. Даруй, как пеплу возрождения И бьющемуся сердцу сил, И чтоб скорейшее сретение Господь как благом одарил. Венец терновый, что в крови, Ответом мне положен стать. И тот, что в венце, Моли и готов тебя. часть стихотворения называется «Светлячок». Светлое стихотворение, но, правда, читала его только на бумаге, поэтому прошу простить, если не Давно хотел погаснуть он, его ночная жизнь заела. Мечтал услышать солнце звон, в лучах его купаться смело. Хотел он слышать песни птиц, купаться в брызгах ручейка, вынимать улыбкам добрых лиц. Но где-то высшая рука, но чья-то высшая рука его судьбу определила. Он светлячок, паш тьмы ночной, он рыцарь мглы, и цвет дневной не видел век его унылый. Он думал так и горько плакал, свою ненужность осознав, его комок слезы все падал в росу еще дремавших трав. Но ветер вдруг шепнул ему, чего-то горе отголоском. Быстрей вставай, Скорее во тьму тебе добраться помогу Туда гнежным голоском О помощи со мрака звали. Быстрей, мой маленький дружок, Спаси беднягу, светлячок. Еще минута не успела свои секунды все собрать, Когда пред девочкой горела огня, спасительная пять. Ах, Боже, милый светлячок, ты прилетел меня спасти! Держись меня, держись огня, На верном оба мы пути, не бойся, Выйдем мы к утру, к родному твоему двору, Какое счастье, что опять могу кому-то помогать. И вот к рассвету дом родной в тумане утро показался, Вставало солнце за рекой, И день на смену ночью мчался. Тебе спасибо, светлячок, Я побегу к себе в обитель. Вместо ответа лишь молчок. Сгорел дотла его спаситель. Наталю. Ну, і наступного я хочу на сцену запросити, можна так сказати, нашого ветерана, пана Сергія Самаріна. Так, ви ще готувалися? Ні, пане Сергію, чи ви тільки в Батлі берете участь? Зрозуміла, добре. Значить, пан Сергій збирає ще сили, він буде брати участь в конкурсі. Тоді я хочу запросити Тамару Іванівну Блінову. Є вона в залі? на сцені. Теж вперше у нас присутня ця гостя. І зараз вона нам зачитає свого, як сказала, улюбленого з улюблених який там Якого просто в мене багато, це один ясний це я. Дай так, старик, я, <свят> дети, я вас так могу назвать, тут в основном мои дети и внуки. И эту радость на вы знаете, вы решили мне доставить мой сыночек. Он решил, мама, тебе пора тряхнуть стариной и показать детям свои вирши. Я говорю, да они же писаны у меня интимно и для меня. Он говорит, ну так поделись. То я дякую своєму синочку в що він вже новий. Як да кави, я почувствовала, що я ще не зовсім стара, хоч у мене 10 внуків і правнуків. Ну, буває, що в житті кожної людини. Такі зустрічі, після яких хочеться писати вірші. От коли мені було 58, я теж нечайно зустріла у цьому житті дуже цікаву людину. Ну і писала вірші по нощам. Ну, я це нікому не розказувала, але це синочку якось почитала, він робив там у мене якийсь ремонт. Ну, так давай почитай людям. Ну, це ж не тільки людей. Разве он мне говорил, слушайте, ну не надейся, дорогой, что я отдам тебя другой. А может стоит и отдать, а может стоит потерять, потерять и не искать, чтобы не мучить себя, чтобы не мучить других чтобы в новом столетии, потому что это был 2000, 2000 рейт, пожить чуть-чуть, Радуясь солнцу и весне, да и зачем все надо мне? Ранимся, лечимся, мучимся, греемся у чужого костра. Пора развести свой, угли подбросить, ветром подуть, радувая и яркой и в жизни блеснуть, не я о том, что гада согорела своим-то костром. У меня было 58, а ему было только 48. Он был знаменитым Та да, Это вообще. <решит> Вы знаете, он был в нашем городе великою знаменитостью. Ну, я не буду говорить его имени. він Он был очень популярный. Он открывал в Семашко, был там звездой. Ну, и зустрів встречным звездой. <решит> ну, и <решит> парень... И периодично кусались. Ну, молоде молодой дурной я стара разумна. Кусаемся, значит. Вот такие вещи ему написала. Ты молчишь, и я молчу. А многое сказать хочу. Ну, подожди, придет мой час. Я многое сказать смогу. А что ж ты будешь отвечать? Как жил, что делал, что творил, дела делишки, чудеса. Вокруг ведь были телеса, а ты идешь, слюна бежит, и челюсть отвисает. Желание есть, глаза едят, раздействует каждую хотят, возможности не позволяют. Какая гадость! Что за жизнь? Ведь жизнью это не назвать. Не бегут, а идут. А ты стоишь на месте, возможности их отбавляй. Так что же ты стоишь? Давай. Валяй того же дурака, которого валял года и не заметил, как ушли твои прекраснейшие дни. Золотая молодость ушла, ее ты растроранжил, себя любил, не уважал. А может нет, ты сам не знал. Ціх вірших у час мосу машини багато моря на окремий тоді захід організувати вечір. Ми всі прийдемо задоволені. Так, ступеньку треба зробити. Зробіть ступеньку, мане дуже дякуємо ще разом простіше. І сумрак, це все круто, але от коли ти куч... жіночу лірику чуєш, серце наповнюється радістю, світлом, хочеться жити. Зараз побачимо, що нам приготували наступні учасниці відкритого мікрофону. І я запрошую на сцену Тетяну Соловій. Всім добрий вечір. Дякую, допомогу. Я бачила цю я... больше 300, не знала, что выбрать, спонтанно ну, первый зачитаю. Называется э, «Сам по себе». Не нужно сглаживать углы, не для того их шлифовали. На пике призначной скалы сегодня румбу станцевали. Смущение выбросив за борт, недолго плыли по течению. Слова к виску «Стреляй в упор!» Давай начнем стрельбу презрением. Ты любишь спор, но я молчу. На зло тебе в ущерб себе же. Зачем напрасно жечь свечу? Ведь ты же слеп, и свет не тешит. Сто тысяч раз, туда-сюда. Ты на жонглера стал похожим. Давно погасшая звезда, Той фарс не выдержала тоже. Сложить, умножить, просчитать. Нет меркантильности предела. Сам по себе, не дать, не взять. И до других тебе нет дела. Ну что за черствая душа С холодным взглядом, безнадежно? Ушла надежда не спеша, отбросив веру и возможность. А как любовь? Ее рассвет закатом выпьется из бокала. Потеря есть, находки нет, есть окончание, нет начала. Дякую. И наступную я запрошу до микрофона Джулию, звичайно. Прошу, Джулия. Всім добрий вечір. Ой, тут так з ярко все. Ну, вітаю всіх на цьому вечорі. Дуже приємно, я пробачаюсь за свою трошки застудженість, але буду намагатися гарно вам розповісти свої вірші. Отже, розпочнемо з осені. Дивлюся вдалечінь, як стелиться туман, Багряна височінь, а може, це обман, красивий татуаж зробив знову листопад. Осінній вернісаж, немає більше зрад, Той розпач обіцянок зів'яне лиш за мить, коли настане ранок, душа вже не болить. <плес> ще один вірш. Тобою пахне недопита кава там, поміж посуду липкого. Ти кажеш, що вона отрава, ніхто ще не казав такого, ти все спішиш годинник кличе. Там не чекають так тремтливо. Твій телефон могиче, у руках погріже світле пиво. Тобою пахне мій світанок там поміж посуд, там поміж хмарами пухкими, Я не сама зустрічаю ранок з думками зовсім непростими. Дякую. <плес> Дякую, можливо, ще хтось дозрів бажає виступити. Нет, на сегодня все. Давайте поаплодируем всем, кто сегодня вышел из в... институции.